Первое. Полное отсутствие обещанных социальных и экономических реформ. Второе. Невыполнение мер защиты граждан в разгар пандемии коронавируса. Отсутствие своевременных и скоординированных мероприятий по приобретению вакцин и медоборудования, повлекшие за собой коллапс в медицинских учреждениях и смерти наших граждан. Третье. Отмена системы электронных расчетов с пенсионерами, проведенная под надуманным предлогом в разгар пандемии. Четвертое. Легализация деятельности по добыче криптовалют, ставшая причиной тяжелейшего энергетического кризиса, существенно ухудшение качества жизни граждан и многомиллиардных убытков государства. Пятое. Продвижение поправок к закону об энергетике, открывающих путь грабительской приватизации объектов энергетической отрасли, необоснованное завышение тарифов на электроэнергию. Шестое. Грубейшие технические нарушения и завышение цен при ремонте ВЛ Ачугуара. Седьмое. Полное отсутствие открытости власти при принятии решений, систематическое нарушение законов о доступе к информации и о СМИ. Восьмое. Продвижение внешнеполитических инициатив, способствующих изоляции нашего государства, критическое ослабление работы по связям с отечественниками в Турции и на Ближнем Востоке. Девятое. Подписание соглашения по передаче части территории города Пицунды в собственность и под юрисдикцию иностранного государства, проведенного с грубейшими нарушениями законодательства. Десятое. Продвижение законопроекта об апарт-отелях, представляющего угрозу демографическому балансу в Абхазии. 11. Легализация торговли с Грузией, выдача разрешений на открытие магазинов беспошлинной торговли на границе с Грузией. 12. Недостаточное и хаотичное действие руководства по усилению обороноспособности страны. Неверная оценка военных угроз и связанных с ним приоритетов финансирования армии. 13. Отсутствие экономического роста собственного производства, экспорта, дефицит республиканского бюджета в размере более 1,5 миллиарда рублей. Требуем от президента подписания указа об отставке Кабинета министров Республики Абхазия, отзыва соглашения по госдаче в Пицунде, возвращения в социально ориентированному тарифу на электричество, остановки продвижения законопроекта о регулировании правового статуса апарт-отелей и апартаментов и соглашения с Российской Федерацией о признании и приведении в исполнение судебных и арбитражных решений по экономическим делам.